2020 год. Настали смутные и тяжелые времена. Нами было принято решение оставить позади наши любимые занятия и перейти к более серьезным делам. Ведь взрослая и осознанная жизнь ведет за собой немалые перемены. Но что могло пойти не так? Сергей Андреевич, мне надо деньги снять. Да, конечно. Может, сигаретку? Да, не, я бросил. Ребят, привет. Да, это правильно. Никита Владиславович. Да? Вот в наше нестабильное время, может, посоветуете куда-нибудь мне вложиться? Финансово? Да. Послушай, ну сейчас действительно очень неприятное время в связи с вирусом, сам понимаешь. Я бы посоветовал тебе, может быть, классику, золото, серебро. Инвестиции туда редко когда прогорают. А вот криптовалюта, например? Слушай, ну это уже все-таки немножко проморгали, пропустили этот момент. На самом деле надо было вкладываться раньше, сейчас уже немножко опоздали. Попробуй акции. Акции Tesla, того же айфона. Они сейчас действительно очень неплохо, продажи растут и растут акции. Можно неплохие делать на этом деньги. Чего? Слушай, поэтому дела обстоят следующим образом. А? Вы что, как дети оделись? Пошел отсюда! Ты куда? Иди сюда! Побежал! Быстро, бегом! Форма одежды! Ну, как бы, да, вот такие дела. Даже не в Дауны, в камеру смотрите. А? Сейчас. Вот так-то лучше. А теперь бегом на место дислокации. Блядь, ебануться. Да, действительно, вразумление пришло к нам. Вновь старые и близкие по духу пейзажи и красота осеннего леса. Идешь по лесу и слышишь, как птички напевают свои прощальные песни, готовясь улететь в теплые края на всю зиму. Поднимаешь глаза, а на тебя смотрят верхушки деревьев, осыпая листьями. Осень в лесу царит особое оживление. Все звери готовятся к наступлению холодов. Кто-то заготавливает еду на зиму, а кто-то утепляет свои норки и берлоги. Осень подобна гусенице, заворачивайся в кокон, чтобы потом весной стать прекрасной бабочкой и радовать нас всех своей красотой. Возможно, кому-то будет полезен данный совет, ведь часто мы ходим по грибы или за ягодами, или иная ситуация случайно нас приведет в лес. И дабы иметь возможность получить источник тепла, неплохо было бы запастись поддержкой знаний. Всем привет, наши дорогие друзья. Сегодня рубрика «Цыганские фокусы». Цыганские фокусы! Ну так что, каждый человек ходит в лес. И вдруг вас постигла такая ситуация, что вам нужно остаться в лесу. Вы заблудились. Я заблудился по дороге в колледж! Что-то случилось. Сэр! Для этого всегда нужно носить с собой спички. Спички — это неотъемлемый атрибут охотника, грибника, рыболова, туриста. Это залог выживания. Основными элементами розжига являются бумага, береста. Кого? Не понял. Стоп, ты сейчас серьезно не знаешь, как добыть бересту? Окей. Мать, проведай. Пошли, покажу. Осуждаю! Мать, не трожь. Ты, мать-то, не трогай, а? Ну вот она, поваленная береза. Для этого мы берем нож. Берешь, вот дерево упало, ты бац, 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 бац. бац, бац, сделал такой, оп, оторвал, кусочки, вот, резанул так, собрал куски, вот тут ножом, бац, Бац. все, этого достаточно, чтобы разжечь.
что, для костра у нас уже все есть. Лапник, там мы все нарвали, спички есть. Но давайте сейчас поговорим о самом элементарном. Это техника безопасности. Когда ты приходишь в лес, ты будешь разжигать это на поляночке. Поляночку нужно расчистить, чтобы была чисто голая земля, без листиков, без веточек, потому что мало ли это все, потом ты уйдешь, оно возгорится. Не надо. И не надо пилить свежие деревья, потому что лес наш дом, а о доме нужно заботиться. Столько сухостоя, ты лес этот весь не сожгешь, который лежит, а нормальные деревья портить не нужно. Ну и так, у нас уже есть береста. Давай бересту. Опа, береста. После бересты нам нужен лапник. Лапник, вот, лапник. Потом нам нужны маленькие такие палочки. Давай палочки. О, палочки. Мы кидаем палочки сюда. За палочками идут палки огромные такие. Вот палки. Ну, еще нам нужны спички. Ну, одной коробки мало. Нам нужно много спичек. Нам нужно бревно, чтобы огонь продолжался. Не кидай, не кидай, не кидай! 5 minutes later. Приступим к разведению костра. Это береста. Кладем ее поверх коры. Вот, положили. Она легко горит. Берем лапник. Лапничек. Прижали. Берем маленькие палочки. Выкладываем их вот так, как шалаш. Накидали маленьких таких палочек. Все, шикарно. Берете спички. Подожгли спичечку. Подожгли бересту. Береста — это хороший розжиг. Даже вот так же, как у нас мокрая погода сейчас, береста влажная, все равно разгорится. Это просто деды наши делали, придумали, и ничего лучше еще нет. Костер нужно уметь разжигать, потому что ты не согреешься. Летом-то, может быть, ты перетерпишь эту ночь, не так холодно. Но зимой ты просто околеешь. Это получается цыганский образовач? Да? Кладете палочки побольше. Ты мне объясни, ты что делаешь? Учу людей костер разводить. Ты в натуре думаешь, что они придурки? Костра не могут развести? Я не помню, ты нахуй костер возьмешь, у тебя вон второй. Блядь, все нормально с ним. Иди делом, блядь, займись, цыган. Умение разжечь костер является одним из важных аспектов выживания. Потому что если ты это не будешь уметь, скорее всего зимой ты не выживешь. Потому что ты замерзнешь, ты не сможешь себе приготовить даже элементарную еду, что-то разогреть. Поэтому, как говорится, лучше уметь и не нуждаться, чем нуждаться и не уметь. Всем пока, до новых встреч! Бля, на самом деле быстро лагерь собрали. Да, смотри, 2 лежака уже сделали. Ты видел, как я мясо пожарил? Бля, мясо вообще топовое. Бля, помню, как разок как в армейке мясо охуенно пожарили, понял? У вас мясо было? Бля, ну мы намутили мяско-то. Захавали, бля, топово было. Ну чё, парни, расскажите, как там в армейке? Чё делали? Да бля, ебать, да я на танке там ездил, ебать, стрелял просто. У меня 70 прыжков, 1 с парашютом. Ебануться, да я там, блядь, да я служил, да я стрелял. На танку один, блядь. Меня, короче, в отпуск отпустили, за то, что китайцы звонили. Ебать, какие-то медали, у меня медаль есть, у меня медаль на голове. Бессрочник все отмыл и пизды не получил. Бессрочник.
Мы всего лишь гости в лесу, ни хозяева, ни постояльцы. Часто у леса мы что-то берем, будь то грибы, ягоды или охотничий промысел. Не забывай оставлять после себя что-нибудь полезное, например, убрать сухостой, посадить саженцы или просто оставить солонец. Kiss me, mama, kiss your boy, bless me well and lucky. For I won't be back till I return. I'm gone to old Kentucky. Cumberland Gap's the devil of a gap. That's what the scouts all tell you. Sure enough, it make it tough. If it doesn't kill ya, kill ya. Kentucky, she's waiting on the other side. Give you the fever, put the daylight in your eyes. Brother John's already gone with the full-blood Cherokee maiden. He made the trip in the blizzard's grip. I'd rather wrestle Satan. Cumberland Gap, devil of a gap. Oh, the snow kept coming, picked her up upon his back. My God, he loved that woman. В густом лесу, под покрывалом ночи, тьма обманчиво молчит, и старый дуб от ветра стонет, а возле дуба кто-то спит. Над оврагом простушка осина от усталости склонилась к земле, а тот, кто спит у края свободы и воли, не подозревает о беде. Тянутся ветки закрыть от ненастья всех, кто спит в густом и мрачном лесу. Проснувшись, услышал он четко и ясно: я тебя с собой унесу.